Привіт всім глядачам! Мене звати Марк Іванович Попко. Ви з нами зараз на нашому новому проєкті. Він ще поки не має назви, але ми будемо працювати над цим. І сьогодні у нас в гостях доктор богослов'я Ліо Френк. Витаю вас, Лио. Как у вас? Как вас справа? Как у вас сегодня день прошел? Добрый вечер. Моя справа очень добрая. Мой день прошел очень хорошо, очень эффективно, все прекрасно. Как вы? Чем вы сегодня занимались? Может, какие-то справы у вас были? Может, как обычно, вы пишете что-то, читаете? Да, я сегодня писал два семинара, работаю над двумя семинарами параллельно. М. И сегодня был достаточно эффективный день, где я уже один почти закончил, а другой наполовину. М. Это очень эффективный день был. Если не секрет, какие темы будут нас чекать в новых ваших семинарах? Да, это не секрет. Это две абсолютно разные темы. Первое, это лидерский семинар, как научиться лидерам у пастуха, вот у профессии mm -hmm. пастуха, что может лидер научиться библейский. Mm -hmm. Это вот лидер-пастух. Второй — это как для семинар для женщин, как жить в мире Марфы с сердцем Марии. А это значит, хочется сидеть у ног Иисуса, mm -hmm. а надо готовить на кухне. Как mm -hmm. это соединить вместе? Дуже. Я думаю, що це буде для них дуже повчально. Так. Да. Ми приступимо до нашої першої теми mm -hmm. це покликання. Ви в, нас, ви в нас викладали вже більш такий великий семінар для покликання. Mm -hmm. І може хто не був, може хто не чув. І я би хотів би вас більше за це повзнавати. І е, перше, чим ми це до цього приступимо, розкажіть про себе, розкажіть про свою сім'ю, звідки ви. Ми вже знаємо, що ви приїхали з Німеччини. Да. Ваша семья, может, дети, может, внуки, наверное, же я. Mm -hmm. а, мне 51 год родился в бывшем Советском Союзе в Казахстане. Я из так называемых мест, а, русских немцев. Что это за такие люди? Когда-то 250 лет назад наши прародители выехали из Германии в Украину, в Россию. Жили там 250 лет. И как только открылись границы, сразу же переехали в Германию. Заехало 2,5 mm -hmm. миллиона из бывшего Советского Союза. Поэтому мы, немцы, были там, и мы, немцы, приехали туда. Это было в начале 90-х или чуть раньше? Сразу конец 80-х, как Горбачев пришел к власти. Это вот началось за 2,5 миллиона. Я приехал в Германию, мне было 18 лет. Женился, когда мне было 24 года. So Вы приехали сами или уже с родителями С родителями. У меня еще семьи не было, я был 18 лет. Женился через 6 лет. Отец шестерых детей. Четверо из них уже вышли из дома, ушли из дома. женатые, замужем. Пятеро девочек и старший сын. И уже трое внуков у меня. Я и дед, и отец, и тесть, и свекор, и муж. Вот это что касается моей семьи. То есть вы все правильно в семье, что можно было, то вы уже все маете? Да? да, уже все. уже все. Правнуков пока нет, но это еще очень долгий путь. Да, ну, да, да, ваши да, дети, да. они все остались в Немеччине, или кто-то, может, куда-то выехал? Всі остались Німеччини, троє моїх дочері живуть на сусідній вулиці, син живе 10 кілометрів далі, всі не тільки в Німеччині, а всі рядом, всі в одній церкві, всі служать Господу. Це такое благословення. Да. Слава Богу, да. Саме, саме найкраще. Що саме можна найкраще. Було... Ми присумомо до нашого першого питання. Да. Це я знаю, що ви... ви вже знайшли своє покликання. Ви нам відкриваєтесь як вчитель і доктор богослов'я. Да. Як ви до цього прийшли? Може, щось у вас було. Перед этим, может, вы пробовали какие-то проповеди говорить? Может, вы спевали в хоре? Как вы нашли свое покликание? Все, что ты сказал, я делал. Угу. Я не только начну вот самого такого необычного. Я спевал в хоре. Я был руководителем хора. У меня было три хора. Детский хор, молодежный ага. и взрослый хор. У меня была группа прославления, или группа, где мы пели там на свадьбах или еще где-то. Поэтому я был очень активно занят музыкой а потом радикально оставил это и перешел активно заниматься э, преподавательством проповедником было с самого детства с начала скажем я стал членом церкви 18 лет и начал активное служение скажем в этом деле на хор mm -hmm. вы я как руководитель. все самопомочь все, все, ви... само. все и а -а -а. на пиано играть и на гитаре и руководителями регенто все сам научился я вас разумею я тоже музыкант а, тоже <laughs> в батьки батьки побачили <laughs> да -да -да -да. взяли меня отдали в школу музыкальную все то да. у глаз. меня нет у меня совсем по-другому но мы своих детей всех отдавали они по крайней мере музыкально активны, где-то работают поют и так далее то вот если взять это, мне всегда было легко учиться и учить. Уже mm -hmm. в школе, в пятом классе, я вспоминаю, учителя могли оставить меня с классом, я им там что-то учил, что-то рассказывал. Поэтому это мне было всегда легко, и поэтому это уже лежало мне на сердце. Начать, начал учительствовать, вот типа как семинары, как mm -hmm. сейчас, я примерно где-то вот около 25-27-30 лет. Mm -hmm. И когда я потихонечку mm -hmm. начал mm -hmm. это делать, я понял, что мне не хватает знаний, и поэтому пошел учиться бакалавриат, магистратура, аспирантура, доктор и так далее. Это вот был длинный путь. Параллельно я учил все больше и больше, и параллельно учился сам. Mm -hmm. Mm -hmm. Я знаю, також про вас. Вы были раньше медбратом mm -hmm. и вы помогали таким же старшим людям. Чи вы могли бы нам трошки рассказать про это? Да, это не было раньше, это я и есть. Я работаю партаим mm -hmm. в медицине. Я отучился в Германии, когда приехал в Германию, отучился на медбрата, работал в доме прострелы долгое время, а сейчас работаю в интенсивной медицине, там, где за человека дышит машина, я обслуживаю людей таких. Mm -hmm. Mm -hmm. То есть, то есть. Ви, виходить, їм ставлять цей апарат? Угу. Ви просто приходите там, угу. підправите да, щось, да, допоможете. За ними, там і так далі. Это вот такая ну, на угу. домо, один к одному. І угу. як вам воно серце лежить до того? Супер. Я з радістю йду на роботу. Ніколи себе не мучаю, що я йду працювати. Ніколи. Нікода. Це просто такое щастя, коли ти йдеш на роботу і не мучаєшся. Чи подобалось вам ваше покликання спочатку? От, як ви як ви до нього прийшли, як ви знайшли себе там? И почали уже работать. Вот расскажите мне про цей короткий виделиз вашего часа. Да, мне всегда было легко. Никогда я не напрягал себя. Или если я в музыке занимался, это было очень легко для меня. Если я проповедовал, было для меня очень легко. Если я учил, для меня это было вообще никакого напряга. Поэтому мне всегда было удовольствие. Мне такое счастье, что и работа, где я работаю, и э, церковь, и мое призвание представляют мне огромнейшую радость. Слава Богу. Да, да. Это классно. Когда ты, ты маешь что-то, тебе подобает Да. да. Тебе не це... надо себя заставлять, напрягать и так далее. Самое это очень благословенно, да. Самое И за этим питанням еще одно. Как, вы можете рассказать нам про покликання? То есть, что это такое і и как его найти? Ну, ты у меня студент в этой неделе, ты понимаешь, что мы уже пять вечеров по три по три часа запланировали и это так, еще да. не все мы не пройдем и если ты хочешь чтобы я в маленьком подкасте это рассказал то конечно это нереально в начале я написал это был семинар в двух как... словах да да да, да, в в говорю, словах. да да в двух словах если у меня есть две больших, два больших блока как найти и как а, быть эффективным в нем угу. если сказать как найти в нем за все время когда я преподаю я все-таки нашел три главных инструмента а это нужно искать свое поклыкание, свое призвание в том, что мы уже прожили в нашей биографии, нужно искать в нашей личности психологически, как мы устроены, или мы доминантные, или интроверты, экстраверты и так далее, и нужно искать наши дары. Если мы с этим разберемся, мы знаем, как Бог уже с какими людьми сводил нас, почему, как, какой семье мы родились и так далее, мы знаем наши сильные и слабые стороны личности, и мы знаем, какие дары Бог нам дал, то, по крайней мере, у нас уже есть четкое и ясное понятие, нам нужно в эту сторону двигаться. Mm -hmm. Тобто, якщо я пробував хор, mm -hmm. мені подобається хор, mm -hmm. я хочу йти попробувати вивчитись навіть на диригента, mm -hmm. щоб руководити хором, може, навіть двома, і в дальнешій методі Бог благословляє, то це, виходить, я вже знайшов своє покликання, я можу йти далі за цим. Но оно может измениться. Mm -hmm. Оно может, так как вот, вот последний наш пример это было дары. И как бы ты видел на собрании вчера, у людей, у многих три дара, пять даров и так далее, у меня есть дар музыки и пения, но в то же самое время есть дар учительства. Сейчас я в нашей церкви музыкой занимаюсь зеро, вообще ничего не делаю но я занимаюсь очень интенсивно учительством. Поэтому дары, смотря от ситуации, от контекста, от надобности, потребности в церкви, они могут меняться. Не дары меняться, а призвание может поменяться. Это не значит, я могу сесть за пиано и сыграть, понимаешь, да. Но в нашей церкви столько шикарных музыкантов, что это абсолютно не нужно. Поэтому, но дар в учительстве или в проповеднике, это нужен сейчас более востребованный. Поэтому даже если тебе это причиняет радость, ты хочешь учиться, и ты научишься все, может быть, придет момент, где тебе может быть, ну, может быть, не нужно. Есть люди, которые от самого начала до конца своей жизни занимались только одним делом, были успешны и благословены. А есть люди вот такие, которые, как я, у них был радикальный шифт в какую-то другую сторону. На основе этого, я кличе Бог, Вин показывает вашими делам, или Он проговаривает напрямую в сердце, или может быть и те, и те. И те, и те может быть, и как у Моисея, что ты увидишь куст горящий, а можешь ты вообще не увидеть, может, тебя человек позовет, может, тебе ангел с неба придет, может mm. быть, очень много путей, но вот очень, особенно те наши слушатели, которые хотят найти свое призвание, я хочу это это называется энтмистифицировать, убрать вот эту мистику. Ой, призвание это что-то очень такое, очень. Это должно быть все как у Моисея, это должно быть как все, как у Илии, как еще у кого-то. Да, а, призвание это довольно практический вопрос, а, ведь мы живем в реальном мире. Вот, скажем, пришел пастор церкви, тебе и сказал: слушай, у нас есть проект, можешь ты взяться? И, и, и иногда это вот просто действительно призвание от Господа. Написано: Павел взял Тимофея с собой, Из Тимофея стал пастор мега церкви, хотя все его, скажем, предпосылки были против этого. Но Павел увидел в нем что-то, хотя этого не видел ни Павел, ни Тимофей сам, вероятно, что-то. И по те люди, которые ждут, что ангел с неба придет, вероятно, всего не дождутся этого. Тут треба уже дивиться, и подготовиться себя, чтобы почувствовать Божье слово, Божий, Божий, Божий поклик. Да, но опять же, как мы его чувствуем или как mm -hmm. мы его почуем. Мы вчера говорили, что Бог может говорить по-разному. Он может не обязательно говорить, опять же, через, через гром с неба, через ангел. Ты можешь Библию открыть. К тебе может человек прийти. Ты может быть очень по-разному. Поэтому вот я хочу с вот эту прислепись. тайну, такую какую-то еще снять и сказать: это абсолютно нормально. И как мы сказали, с 20 до 40 годов нам нужно искать. Вот некоторые поехали на миссию и сказали, это мое, а другие сказали, Боже, не в жизни больше. Mm -hmm. Они рабоща, поняли, поэтому рабоща. нужно пробовать. Ты не можешь просто так вот проснуться утром сказать, вау, это мое призвание. Mm -hmm. Может быть, у некоторых такое будет, но в основном ни у кого такого не происходит. Mm -hmm. То есть, нужно искать и подготовить да. себя да. до поклику Бога, к да. Его голосу, слушать, приближаться да. вот к Нему. То, что вы сделали в вашей церкви, библейской школе, это один из лучших инструментов для призвания. Mm -hmm. из лучших. Слава Богу за это. Да. Как подготовить себя к служению? То есть, у меня есть поклик. Да. Мені Бог дав його, я його прийняв, я його зрозумів, і от як мені його задіяти в церкві? Uh -huh. Тобто, якщо вже, наприклад, є якийсь хорист, який гарно співає, є вже хтось, хто робить гарно відео, або, наприклад, є вже якісь проповідники, які, через яких реально діє Бог, uh -huh. як мені себе застосувати там? Ну, во-первых, тебе нужно найти, где ты. Ты или хорист, или проповедник, и так далее. Особенно да. если у тебя есть пять даров, и ты можешь и в хоре петь, и проповедовать, и еще что-то делать, так. как я, да. Тебе нужно определиться, чем ты будешь заниматься. Потому что у тебя есть выход, и быть, быть вот потихонечку везде по чуть-чуть, угу. или же ты скажешь, Я не буду проповедовать я не буду что-то делать, но то, что я возьму, я буду делать excellent, я буду делать просто классно для Господа на все сто процентов. И вот здесь очень важно разобраться, что сейчас важно. Вот что важно в вашей церкви, понимаешь? Mm -hmm. Важен ли этот подкаст? Это что же время? Mm -hmm. Важно ли, вот так ты сказал, не просто ты хочешь пойти, э, музыкой а там выучиться, понимаешь, mm -hmm. да. Поэтому, если ты нашел свою нишу, а вот с 20 до 40 твой возраст, это возраст, где можешь перепробовать. Ты можешь сказать, окей, вот этот проект я хочу делать, да, но mm -hmm. у меня такое, я его сделал, сделал все, и передам через 1-2 года, потому что это не мое, но я вижу в нем необходимость. Я способен, але mm це -hmm. не моє на довгосрочну перспективу, а щось буде моє довгосрочною перспективою. Поэтому... Тобто воно може, може відкритися, да. може побути деякий час, да. ви можете задіяти тебе буде діяти Бог, да. але потім перевернеться часи, mm -hmm. і ти побачиш себе в чомусь другому більш кориснішому з твоєю допомогою. Не просто потому, что тебе неинтересно, а просто потому, что ты видишь нужду более, где ты будешь То есть там больше будет эффективен. больше нужда, и да. да. мне, мне придется да. я да. туда. Здесь ты можешь найти 10 операторов, понимаешь, да? Скажем, а вот если регентов, может быть, найти всего одного. Поэтому здесь очень важно, какой контекст. Вот в нашей церкви был момент, когда просто нужда была в музыкантах. Понятно, что я там был более активный. Сейчас нужда больше в учителях. А музыкантов у нас, музыкальная школа, все. У нас музыкантов вот так очередь стоит, чтобы это вот. Поэтому здесь нужно смотреть контекст. Ну да, то есть, если нужно проповедь какую-то, которая реально mm -hmm. торкаться сердцем, да. реально будет торкаться вас, то я надеюсь, Бог послал нас туда. Да, ну тогда нужно сказать: Окей, проповедь это тоже не просто открыл Библию. Да. Это работа. Это работа, Час, которая требует времени. Подумать. Вот сейчас ты сказал, ты здесь часами уже готовился для этого, понимаешь. Потом это надо резать, потом это надо миксировать, потом это все нужно делать, и все. И здесь нужно. У нас ограниченное время. Мы не можем набрать себе все. Я и проповедником буду, и хорошим музыкантом, и все. А у нас всего 24 часа. А у тебя жена есть, которая, а потом дети будут, понимаешь, все. И здесь нужно четко и ясно сказать: я не могу быть везде эффективным. Я должен. себе -то говорить нет. где-то есть треба, якби на на ці покликання треба виділити. Я не знаю, можна сказати, може неправильно, може не підійде слово, але графік, календар, в якому треба розпрілити все правильно. Да, да. Да. Тобто, з Божою допомогою, щоб він нам допоміг це все поставити, щоб був час і на подкести, да. і був час на проповіді, вірші, і був час на сім'ю і на дітей. Или же ты скажешь, окей, у меня будет час на подкасты, но это будет следующие два года, а потом подкасты прекращаются, а время, которое у меня освободится, у тебя дети будут, может быть, не будет ни один, а уже и два, они нуждаются в тебе, жена нуждается в тебе, и ты будешь говорить, это классное дело, но найдутся еще в вашей церкви 10 братьев, которые спокойно же поведут тебя, поведут это дело и будут такие же успешные. С, вашей такой, с вашего уже досвиду такого великого, как правильно сделать этот календарь, как правильно расставить себе. Чи це все основується на, на зближенні з Богом, і тоді вже ви від того відштовхуєтесь? И да, и нет. Это из близости с Богом, где Бог открывает тебе, какие сейчас эмфазис, какие сейчас ударения нужно сделать в твоей жизни, на что он обратит внимание. А с другой стороны, это просто ты открываешь календарь. Вот, угу. Просто ты открываешь календарь. Взятый календарь. И в календарь 24 часа. Тайна. Сказал ваш американский президент: "If you fail to plan, you plan to fail". Угу. Если вы не планируете, вы уже планируете неудачу. Сильно. Да. Сильно. да. То есть просто для початку взятый календарь. Да, и ты знаешь, что у тебя всего 24 часа, из них надо 8 часов поспать. Из них надо уделить время для чего-то. Если ты ходишь на работу, у тебя уже занято в неделе 40 часов. У тебя всего 168 часов. Это не так много. Из них 56 часов ты спишь, 40 часов ты работаешь, и все. И у тебя раз, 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 и уже большое все набежало. А если ты нахватал везде, и ты спать не будешь, и ты не будешь эффективно, у тебя время все. Поэтому нужно просто календарь. В календаре записаны вот эти, вот эти пункты, понимаешь, да. И самый важный момент, мы об этом будем говорить еще в лидерстве, нужно научиться говорить нет каким-то вопросом.